Я научилась просто мудро жить, смотреть на небо и молиться Богу, и долго перед вечером бродить, чтоб утомить ненужную тревогу. Когда шуршат во враге лопухи и никнет гроздь рябины желто-красной, слагаю я веселые стихи о жизни тленной и прекрасной. Я возвращаюсь, лежит мне ладонь пушистый кот, мурлыкает умильный, и яркий загорается огонь на башенке озерной лесопильни. Лишь изредка прорезывает тишь крик аиста, взлетевшего на крышу. И если в дверь мою ты постучишь, мне кажется, я даже не услышу.